11 августа в Академии наук Якутии прошли юбилейные мероприятия «Якутия и Монголия. Интеграция через здоровье сбережения», посвященная 30-летней научно-практической и духовно-просветительской деятельности в Республике Саха-Якутия доктора биологических наук, кандидата медицинских наук, профессора тибетской медицины Буджав Басан Сурена. Предлагаем вам 9-минутный видеодайджест интереснейшего события. Затем пролонгировал этот проект Василий Васильевич, и я буду тоже это пролонгировать. И мы сейчас находим такую область исследований, да, это называется исследование холода, исследование именно нашей мерзлоты. Какую функцию она выполняет, как дыхание Байкала нам принес доктор Сурен. Это за ним потом академик Чадра приезжал, президент Академии наук. Он все налаживал связи. Нами успешно внедрена программа лечения и реабилитации детей методами тибетской медицины на базе детской городской больницы в Якутске. Похвально, что вы щедро делитесь своими знаниями и опытом. В медицинском колледже провели 2-летний сертификационный цикл по методике тибетского массажа с изучением биологически активных точек организма человека. Наряду с лечением вы занимаетесь духовно-просветительской и научно-исследовательской деятельностью. Высокий профессионализм, преданность делу снискали вам за годы работы уважение и благодарность многочисленных пациентов. Желаю вам дальнейших успехов в вашей работе, крепкого здоровья, счастья и благополучия. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. История Якутии в 3 томах, посвященная столетию республики. Буджав Басан Сурен, кандидат медицинских наук, доктор биологических наук, полномочный представитель Академии наук Монголии в Республике Саха-Якутия. Работает в нашей республике с 1993 года по благословению Далай-ламы XIV. Проводит он здесь как лечебно-профилактическую, так и научно-практическую и духовно-просветительскую деятельность. У него 3 основные направления, и одно из которых – это лечебно-профилактическое. Оказывает огромную помощь для нашего населения. Об этом отмечает и Министерство нашего здравоохранения, городское управление нашей республики. Через его руки за последние 30 лет прошли 6 тысяч пациентов. Из них более половины люди пожилого старческого возраста, более 2000 детей. И самое уникальное направление, которое он внедряет у нас и показывает нашим молодым акушер-гинекологам и терапевтам, и педиатрам, это лечение бесплодий, коррекция неправильного расположения плода. Вот это действительно уникальный метод, и благодаря этому методу на свет родились более 150 детей, здоровых детей. Защитил кандидатскую диссертацию в 2000 году, он стал кандидатом медицинских наук благодаря тому, что он изучал интерьерные показатели северного оленя. И вот именно этим направлением никто не занимался в нашей республике, потому что он изучал и анатомию, и гистологию, и биохимические процессы, иммунологические процессы. А также он нашел у северного оленя такие железы, которые помогают больным вылечиться от многих патологических заболеваний. Это воздействие холода. Дело в том, что доктор Сурен всегда говорит о том, что поскольку мы находимся на вечной мерзлоте, Земля холодная, она остается холодной и осенью, и зимой, и весной. И вот этот холод воздействует на наш красный мозг, который расположен в большеберцовой кости. Это переохлаждение, хроническое переохлаждение приводит к тому, что снижается иммунитет. Это понятно, потому что красный костный мозг, он ведь вырабатывает иммунокомпетентные клетки, необходимые для защиты организма человека. И в результате этого переохлаждения, снижения иммунной системы, конечно же, у человека проявляются много патологических заболеваний.
они могут проявиться позже. Поэтому всегда говорит якутянам, что нужно одеваться теплей. И не нужно отходить от той национальной одежды, которую мы всегда использовали. Это наши унты, оленьи унты. Поэтому И доктор Сурен с 2003 года работал в отделении восстановительной медицины. И вот долгожданная третья девочка родилась благодаря доктору Сурену. И вообще вот с того времени мы с доктором Суреном очень хорошо дружим, общаемся. Наше отделение и вот наши пациенты. Мы очень рады и благодарны. Касается нашей службы, вот наши предыдущие выступающие сказали об этом, и на кадрах, которые были нам показаны. Это ее отец, герой соцтруда. Они вот очень тесно общались, это Василий Клапкин. Наш лама, доктор Сурен, приехал в нашу родную Якутию и соединил буддизм, духовные практики, философию буддизма, тантрические учения, сутру, будду медицины с Якутией. Доктор Сурен, я надеюсь, что мы будем еще дальше общаться. Вот, и примите мои благодарность. Именно вам мы обязаны своим, коротко скажу, исцелением и хорошим самочувствием. Мы очень благодарны вам. И в знак благодарности примите наш маленький подарок. Доктор Сурен присутствует в моей жизни с самого рождения и является по-настоящему таким наставником по жизни, к советам которого я всегда прислушиваюсь. И я хочу выразить вам огромную благодарность за всю ту помощь, поддержку, глубокие знания и доброту. Кедровый орех, фундук и резкий орех. Настоящая ручная работа. Вымаливала, вымаливала себе внука и внучку. Я очень благодарна. Он как отец, он как родственник, самый близкий человек. Я очень благодарен доктору Сурену, и в этом году тоже поднимался этот Барханула. Я немного, как говорится, для себя выводов сделал. За выдающие заслуги в области мировой и региональной науки. Каждый человек, который обращается к нему по здоровью или по каким-то жизненным судебным, судьбам, да, вопросам таким сложным, он сразу человека воспринимает как единое целое и сразу видит все проблемы и начинает вот решать проблемы на уровне, как буддийский священнослужитель через молитву. Он молится за предков вот этого человека до 3 поколений. Он нейтрализует через молитвы вот эти неправильные поступки вот этих предков, и тогда уже может браться за здоровье вот этого человека. И в течение вот 30 лет поэтому посетил все районы республики, 30 с лишним районов. И именно он знает, с какой земли, какая мала родина этого человека, и какие там были места силы в этом месте. Налаживает именно связь этих людей местностью, малой родиной во время лечения.